Всем здравствуйте! Всем здравствуйте! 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 Короче, сегодня мы будем опять прапом. А тут уже этот чуть-чуть переделал этот ванна. Так, сейчас все будет четко. Так, дыши. Ой. Так, надо освещение изменить. Так. Да, так, убрать. Так. Да, заменим. Так. Так, берем валик. Да блин. Кнопочка. Так, мы ее пока вот сюда куда-нибудь переселим. Так, краски. Беленькая. Беленек. Так, покрасим вот этот. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так, а здесь еще надо покрасить. Сейчас покрасим потолок. Приступим к нашим заказчикам. О. Приступим к нашим заказчикам. Ага, да. Так, ой. Ладно. Так, ладно. Сейчас закрасим. Так, докрашиваем. Так, раз, два, три, 4, 5, 6 краска. На. Все должно быть гармонично. Так, Г. Так, где краска? О, это фиг поймешь. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, закончили. О, так, сейчас, где-то тут. Здесь у меня была вот эта красочка. Так, вот, докрасили быстренько. И, в принципе, мы наш дом закончили. Это вообще офис, не дом. Хотя, погоди. Так, надо положить кафель потом. После того, как это... Или как это вот этот... Плитку положить. Плитку, в общем. Так. Сейчас пока на заказики сходим. Так. Вот, к Роберту. Давай. Погнали. Давай. Офигеть. Как можно было все так засрать? Офигеть. Так. На какашку какую-то. Это что, блевотина, что ли? В смысле? Погоди. Знаете, ты иногда, когда что-то не то съешь, можно проблеваться. Он что, вот так вот стоял и просто вот так вот блевал? Не понимаю, а как он это сделал? Странный мужик этот Роберт. Так. Ладно. Не мое дело. Пусть будет. Так. Последний. Так, последние несколько. О, господи, что произошло с этой микроволновкой? Тоже ее заблевали, походу. Так, где мусор? Так, а где еще? Ладно.
это есть тут робот. Ты что, все так можешь же засрать, мужик? Ты же сам строитель. Почему? Вся гостиная засранная. Ты не можешь просто сам ее сделать. Сам строитель ничего не может. Тоже мне. Так, продай выделенный предмет. Так, продаем. Продаем заодно и денег поднимем. Шкаф. Так, стул за 50-ку. Холодос за 150-ку. Стол за 220. За 225. Стул по 75. Так. То есть ты хочешь все здесь? Так. Бабум. Бум. Офигеть, он решил, походу, все здесь продать. Так он же может это все сам. А где еще? О, цветочек даже не потронул. Зараза. А где еще? Часики. О, да. Мытье тут предстоит жестко. Бам. Как можно было так все засрать? Скажите мне, пожалуйста. Офигеть. Сейчас у нас подлиннее немножко видео будет. Да иди в баню, недостаточно места! Подлиннее у нас немножко видео будет. Но оно, как вчера, может закончиться в любой момент. Как бы вот такое. Да. Так. Точно у меня все снимается. А то получится, как в прошлый раз, что ничего не заснялось, просто и все. Блин, почему так подлагивает? Два. Так, последние несколько. Раз, так. 4. Как он все так мог замацать? Мне просто интересно. Так, сейчас штукатурим. Ой, разомните. Где штукатур? Где здесь? 5 предметов. Так вот. Раз. И раз. И раз. И раз. И раз, говорю. Алло. Стоп. И бум. Последние несколько. Так. Все. Давай сейчас. Последнее. Так. Пластик нынче дорогой. 10 рублей. Ладно. Бутылки, если сдавать, то примерно столько же получишь. Ну, я так думаю. Такую бледно-оранжевую. Как хорошо, что она у меня есть. Раз.
И бум. Так. Тык. Тык. Бабах. 34. Так, мне этого ведра не хватит. Сразу говорю. Он уже закончился. Так. Бледное этого. Так. Еще одно надо. 2 ведра. Ну, если что, ведро одно. Если хватит, то мы второй продадим просто. Бац. Бабам. Так, еще 4 минуты. У меня есть еще 4 минуты, чтобы все это закрасить. Ладно, здесь мы у Роберта сейчас все докрасим. Потом в следующем видео продолжим. Сейчас как раз докрасим. Постараюсь успеть. Потому что у меня 14:30. На 14:30 только видео хватит. Так. Опа. Так. И бац. Так. Почти хватило. Да ладно. Ведра хватило. Ничего себе. Ладно. Ведра мы продаем. Железо, кстати, подороже, чем пластик будет. Ладно. В следующей серии, которая, возможно, выйдет сегодня, мы продолжим делать ремонт у этого Роберта. Так что с вами был я, Шокошок. Так что на сегодня не прощаюсь, но пока.